трибунах. Ждем пока. Жду, пока позвонят на телефон. Поедем купаться. Пока что вон там люди ходят туда. А Димаса нет. Это веревочный городок. Или он, по идее, сегодня должен работать. Но его нет на рабочем месте. Сейчас приблизим. Вон. Люди ходят. На замок дверь закрыта. Эй, тут, короче, туда Лето мяч ушли, блин. Ладно, вот сидим, блин, скучаем, вообще никого нет в парке. Не знаю, что делать. Скучно у нас в городе, надо как-то съезжать отсюда. Сейчас доучусь, осталось 2 года доучиться и валить с города. А то вообще делать нехуй. Там на великах катают. Таня, это как раз ёб. Ты обрезать-то видео еще умеешь? Конечно умею. Только я еще не пробовал в этом водопремьер Pro. Давай посложнее на стул ставь. На синий стул давай. Не варю. Видео сейчас 4 раза подряд до этого ставил. Да, блин, неудобно было снимать. 1. Вот этот. Это тут неровно. Дай на мной, как с тобой камеру. Да, у меня 2 там лежит GoPro-шка. Эй, неудачник. Надо было... Белый снег, серые люди, без тебя легче не стало. Ты меня скоро забудешь, мне теперь лучше быть пьяным по кольцу. Красная ветка без любви на горизонте. Я тебя словно конфетку, я себя больше не помню. Я жду до пятницы. Мои ноги молодцы, будто иностранцы, двигаются в танце. Я не жду до пятницы. Если ноги молодцы, буду расслабляться. Мои ноги молодцы, будто иностранцы, двигаются в танце. Я не жду до пятницы. Если ноги молодцы, буду расслабляться. Двигаются в танце. Все звонят. Может, ответишь?